Доброго времени суток, подписчики и гости моего канала. Всех вас приветствую. И сейчас у меня такой расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Событие ближайшего месяца, примерно в районе около месяца. Стучит, это то, что будет подальше, где-то месяц-полтора. Гремит то, что будет там через пару недель. И на пороге стоит это событие ближайших дней, ну максимум ближайшей недели. Подумайте о себе любимой, подумайте о себе хорошей и начинаем. Если вы себя сейчас узнаете, соответственно, расклад ваш. И если не узнаете себя, ну, девчоночки, значит не вы. Поехали. Стучит, гремит, на пороге стоит. Так. Вы на сегодняшний день в каких энергиях? Девяточка мечей. За что-то боитесь, за что-то переживаете. Восьмерка кубков, карта ухода. И король мечей. Ну тут даже интересные такие карты. Да, вы действительно переживаете. Вот реально есть и страх, переживания. Но тут даже переживание не за уход, а здесь даже переживание о том, что мужчина может возвратиться. Вот даже вот так. Потому что восьмерка кубков и король мечей перевернутые. То есть здесь, да, переживания у вас связаны с мужчиной. Может быть, почему пропал, почему не звонит, почему не пишет. А может быть, вы тут действительно переживаете и не хотите, даже для многих проиграется, что вы не хотите, чтобы этот мужчина возвращался, и не хотите, чтобы он уже появлялся в вашей жизни. То есть здесь такие, знаете, немножечко страхи, как-то даже борьба может быть такая, и вы королева мечей. То есть здесь у вас показывают, здесь у вас тут такое поле боя, четверочка кубков, депрессии, восьмерка мечей. Вот знаете, и без него плохо, и с ним невозможно. Вот тут такие энергии. И вы вот, у вас действительно здесь, вы как знаете, как на распутье стоите. Вот знаете, с другой стороны думаете, зачем он мне нужен, а тут же думаете, а если придет, а может быть у нас еще и наладится. Вот здесь прям такая явная распутье, вот знаете, не понимаете, как лучше, с ним или без него. Вот такое прям явно конкретное такое распутье сейчас. Но однозначно здесь о мужчине, однозначно здесь об отношениях, да, здесь вот что-то такое есть. Здесь вы находитесь вот в восьмерке мечей, как-то не понимаете, как быть дальше, что будет дальше, как действовать. Вот какая-то такая у вас немножечко пауза сейчас, вот. И, да, и депрессия. Также, может быть, на сегодняшний день не совсем девятка, вы вот работаете, вы стремитесь к какой-то сумме, но вы вообще-то девятка пентаклей и девятка кубков. Вы на сегодняшний день человек, который профессионал своего дела. Девятка пентаклей, девятка кубков. Вы работу свою любите, вы работу свою цените. Вы ее вот прям хочется вам работать. Вас показывают профессионалом. Но в личной жизни все-таки здесь идет проблема. И вы даже вот в таком состоянии, даже вот и не думая, и не знаете, лучше, чтобы он пришел, или лучше, чтобы он не приходил вообще. Вот какая-то такая здесь вот, такое вот состояние здесь. Вот реально не понимаете, что будет лучше. Чтобы остался или чтобы нафиг ушел и не возвращался. Хорошо. Ну, а теперь давайте посмотрим. Если вы хоть немножечко себя узнали, добро пожаловать на расклад. И все-таки стучит, гремит, на пороге стоит. Ну, давайте посмотрим более дальние события. Что там к вам стучит, мои хорошие? Что стучит? Двоечка пентаклей, пятерка жезлов, мах и двойка кубков, луна перевернутая. И рыцарь мечей. Ох, у вас конфликтик на пороге. Семерка мечей. И страшный суд. Судьбоносный, девочки, конфликтик. Пятерочка, королева кубков и паш кубков. Ну, вот смотрите, и иерофант. Вот тут прям такая, может быть, стычка. Вот тут прям такая, что к вам там гремит, девочки. Это где-то будет
через месяц, может быть, через полтора. Вот здесь у вас есть какая-то ситуация в двойке пентаклей. Вот она довольно такая щепетильная такая. Здесь, если, допустим, у вас какие-то судебные моменты есть, если у вас есть какие-то вот нерешенные процессы, не знаю, там, по алиментам, по какому-то мужчине, или, может, судебные какие-то вот дележки какие-то, если дележки, то тут прям будет такое противостояние двух сил. Вы здесь прям схлестнетесь с кем-то, с каким-то мужчиной, будете ему доказывать свое, и, собственно говоря, очень чудненько отстоите. Если это связано с судами, и если это связано вот с какими-то дележками, возможно, алименты на детей, вот здесь вы очень замечательно отстоите свои интересы. Если у вас нет таких моментов дележек, судов, вот таких всех процессов, значит, здесь вы схлестнетесь с человеком, с которым у вас когда-то были серьезные отношения. Вы здесь хлестнетесь, он вас попробует на чем-то, извините, накрыть. Семерка мечей, рыцарь мечей. Он здесь попытается как-то ситуацию проиграть в свою сторону. Не знаю, с чем ситуация связана, но он вас попробует обмануть. Вот здесь четкая информация. Мужчина попробует вам, так сказать, пыли напустить в глаза и попробует вас обмануть. Дать вам какую-то неверную информацию, какой-то обман, какое-то коварство здесь с его стороны будет. Но вы, как мудрая женщина, как осознанная женщина, вы этот обман очень чудненько, как бы, ну, вы его очень чудненько, этот обман почувствуете. И как бы этот обман может связан быть с финансами, этот обман может связан быть с деньгами или вот с какими-то бездуховными моментами, с загулами, вот с чем-то таким этот обман связан будет. Но вы это вот как бы просечете, девчоночки, и, блин, отстоите свои позиции, отстоите. Вы прям вот укажете место человеку и как сразу обозначите, ну, свое вот отношение к этому всему. Но вот здесь вам чего точно не избежать, это вот такого схлестнетесь и будете выяснять отношения. Он свою будет позицию говорить, вы будете свою позицию говорить, и это вот точно у вас будет, это вы как бы не обменете. Это реально, девочки, у вас будет. Что еще у вас там стучит? Опять птички поют, слышите? Класс. Тут дерево такое большое, классное, такая ель какая-то, или сосна, не знаю, что такое. И там вот утром рано и начинают птицы петь. Боже, как мне нравится. Так, что еще стучит у вас? Тройка пентаклей, отшельник, туз пентаклей, девочки, и сила. Угу. Ну, я вам скажу, здесь еще стучит у вас в перспективе, да, в течение где-то месяца. Вот у вас здесь какое-то, вы тут какое-то решение по работе сделаете, и это решение будет для вас правильным. Вот знаете, у вас где-то там стучит, это где-то через месяц, такое впечатление, что движение начнется какое-то по работе. Какое-то движение начнется, откроется какая-то перспектива. Для многих проиграется, что вы решитесь то ли открыть свое дело, то ли действительно уже, если у кого есть свое дело уже открыто, то в нем в этом деле пойдет рост, пойдет какая-то стабилизация. Вот на работу у вас прям великолепные карты падают. Туз пентаклей, тройка пентаклей, сила, отшельник. У вас тут прям какое-то продвижение по работе. С мужчиной выяснение отношений, зато по работе у вас идет продвижение. Великолепно на самом деле. Так что вот так, это события где-то, которые будут, ну, где-то там в конце, там, через месяц, месяцок, примерно вот так. У вас тут просвет идет, девчоночки, в конце тоннеля. Хорошо. Гремит. Что будет через пару недель, девчоночки? Что будет через пару недель? Что гремит к вам на колеснице? Лягушонка в коробчонке. Какая к вам несется, девчонки? Так, что гремит?
Луна, какая-то ситуация такая запутанная, четверочка пентаклей, король жезлов. Эх, мужчина пыли вам в глаза пустит. Карта смерти, тройка мечей. Нет, здесь просто туз жезлов перевернутый. И пятерка пентаклей перевернута, двойка мечей перевернута. Девочки, ну здесь, может, узнаете какую-то неприятную новость. Не обязательно это мужчина ваш партнер. Нет, здесь, возможно, даже, может быть, узнаете, что кто-то из жизни ушел. Или с каким-то мужчиной что-то случилось. Это такая будет для вас неприятная новость. Может быть, даже узнаете, что у мужчины там инсульт или инфаркт, или кто-то вот реально, вы можете узнать от какого-то мужчины в своем доме или к вам придет вот такую новость, что с кем-то что-то произошло. С кем-то что-то произошло неприятное. То есть вот от этой новости немножко неприятный будет осадок, но этот человек, он не будет касаться близко вашей семьи. Да, вот вы послушаете, скажу, да, неприятный осадок, но в принципе какой-то там для вас какого-то это стресса не принесет. Просто неприятная новость. Но все-таки вы этого человека будете знать, и вот он, ну вот этот человек, с которым что-то произойдет, в крайнем случае, самое лучшее, что здесь может быть для него, что там сердце схватило в больнице. Но что-то вы узнаете о каком-то человеке, какую-то неприятную новость, что с ним что-то произошло. Вот с ним что-то произошло. И это такой неприятный будет момент, вот немножко как-то, знаете, на душе будет неприятно. Но узнаете вы это от какого-то мужчину, который вхож в ваш дом. Вы эту новость узнаете. Что еще там к вам гремит, мои хорошие? Так, ну страх уйдет какой-то, исполнение желания, девяточка кубков. И вот здесь, кстати, восьмерка пентаклей. Вот смотрите, что меня здесь радует, с мужчинами как-то так себе, девчонки, но зато у вас налаживается финансовое положение. Что еще у вас гремит, девчонки? Исполнение желаний. Исполнение желаний, и это желание связано с финансами, с работой, процветанием и какое-то движение. Вот тут прям восьмерка пентаклей, девятка кубков и рыцарь жезлов. Вот здесь вы к чему-то стремились, и вот у вас, вы поймете, вот оно пошло, вот оно поперло. И у вас вот как-то финансово тут, знаете, вот как крылья за спиной вырастут. То есть исполнится какая-то ваша давняя мечта, связанная с финансами, с работой, процветанием, продвижением. И вот у вас, знаете, как возможности откроются. В этом плане очень хорошо. Я скажу, с работой у вас тут будет великолепно. Хорошо. Ну и теперь давайте посмотрим, что же у нас на пороге стоит. И что же у нас на пороге стоит. Что на пороге стоит? Королева пентаклей. Шестерочка мечей перевернута. Семерка жезлов. Император, девочки. Восьмерочка кубков. Башня. Блин. Восьмерка мечей перевернута. Шестерка пентаклей, верховная жрица и солнце. И карта победителя. Но тут опять же, здесь какой-то ваш бывший. На пороге стоит у нас ваш бывший. Да, задолбал он бывший, дайте нам новенького, свеженького, без каких-то приключений на жопу. Здесь, девочки, на пороге стоит. Вас показывают королева пентаклей. Показывают шестерочка мечей. Вынуждена, возможно, конечно, здесь будет и возвращение вашего бывшего. Это причем будет в течение вот нескольких дней. Возможно, здесь и возвращение вашего бывшего. Шестерка мечей, вынужденный уход, переворачивается. Может быть, вынужденное возвращение. Здесь начнет в ближайшие дни активно проявляться ваш бывший. Император хренов перевернутый. Вот он в ближайшие дни начнет активно действовать в вашу сторону.
здесь, возможно, придет с какой-то помощью. Шестерочка пентаклей, карта помощи. Если здесь долго не решалась какая-то проблема, ну, допустим, деньги не выплачивал или еще что-то, то здесь в ближайшие дни вот будет разрешение по этому вопросу. В ближайшие дни. То ли перечислит вам деньги, в конце концов, получите вы деньги. Вот что-то такое. И вот здесь как-то, знаете, выйдет с тишины, и вот какое-то тут разрешение финансовое. И вот вы, вот знаете, будете радоваться, что аллилуйя, эта проблема решилась, аллилуйя, наконец-то это свершилось. Но это какая-то тема, связанная точно с вашим бывшим мужчиной. Вот тут или он сам явится к вам, или действительно какая-то сумма денег с его стороны может к вам прийти. Или придет, предложит какую-то помощь. Что еще у вас тут гремит и на пороге стоит? Что еще? Девяточка жезлов, двойка кубков. Ох ты, мои швызироньки, пажик жезлов. Ну вот вы знаете, вот похожий, королева мечей. Ха-ха. Похоже, девочки, иерофант. Вот вы знаете, похоже, что все-таки, что вот этот ваш мужчина, он попытается к вам как-то действовать, а вы, девяточка жезлов, не подходи ко мне, сучонок, я обиделась. Просто так у тебя ничего не получится. Хотя двойка кубков, пажик жезлов, королева мечей и иерофант. Вот здесь действительно вы как стабильная женщина идете, вы идете мечевая, то есть вы на этого человека обижены, вы находитесь, то ли ребенок это. И вот такая вот, знаешь, да, хорошо, допустим, деньги давай, помочь, давай, помогай. Но на какие-то серьезные отношения можешь не рассчитывать. Вот как-то так идет, девочки. То есть вот вы тут такая станете в позу и скажете, ну давай побегай, а ну покажи, насколько я тебе важна. Вот так идет, девчонки, вот так идет. Но на вас карты идут классные, понимаете, вы уже не сидите в каких-то иллюзиях, вы уже так здраво на вещи смотрите. И если даже он и появляется, какой-то там мужчина, вы уже так оцениваете его довольно здраво. Ну и что ты мне можешь предложить? Что ты мне можешь дать? Вот такая вы, вот такая конкретная и определенная. Мне это очень нравится. Вот такая у нас история. Кому прорезонировало, девчоночки, обязательно ставьте лайки, пишите комментарии. На самом деле, ближайший месяц у вас по финансам очень хорошо разруливается. У вас, знаете, налаживается финансовое положение, у вас реально налаживается, стабилизируется. И это вот великолепно. Великолепно, девчоночки. Все, мои хорошие, такой получился расклад. Подписывайтесь, ставьте лайки и пишите комментарии. И, конечно же, девочки, до завтра. Пока-пока.